Здравствуйте, друзья! Приветствую на канале Фореслам. Сегодня покажу, как делал гигантский брутальный камин из лиственницы. Эпопея длится уже с ним второй год. Но это вынужденная мера тем, что это все напилено с сырой лиственницы, больших диаметров, длины. Изначально сама длина была вообще 4 метра самих досок. Тут три доски, одна на 100, одна на 120 и другая на 150 миллиметров разной толщиной, и они будут, соответственно, ну, как говорится, в процессе сами поймете, почему такой толщины. Потом их уже подрезали до 3,5 и меньше. Это уже по месту. Но изначально они были 4-метровые, вес просто гигантский, так как, говорю, еще раз повторяю, она сырая абсолютно. Местами пилишь, она уже прям влажная, и стружка такая же. То есть в этот год нам нужно было заготовить всю основную, сделать тяжелую работу и дать ее хотя бы зиму вымерзнуть. То есть я ее в пароизоляцию замотал, и зиму она у меня стояла под навесом, что вымерзала. Она значительно стала легче, это прям процентов на 20 как минимум, потому что первоначально их ворочать было нереально, чтобы поднять по 4 человека поднимали наверх. Очень тяжело. То есть конструкция большая, и уже лишний раз даже, видите, не собирались их плавно снимать, просто роняли. Потому что вес очень большой, я даже при самой этой работе плечо немножко потянул, полгода, наверное, болело. Все основное пилили бензопилой, здесь штиль 660, мощная дура, что сырая, что не сырая, даже зубья не перетачивали. Но вот самое главное было снять здесь старую кору и дать какое-то время заветриться, потому что дерево было сырое, и на ней какой-то там рисунок наводить было бесполезно, просто вязло в ней, забивало все видимые и невидимые инструменты. То есть она немножко подсохла верхушка и продолжили опять. То есть это все долгоиграющий весь процесс. Высыхает, делаем, высыхаем, что-то еще сделали, потом опять ждем, что это подсохло. Соответственно, вот за всю осень основное было напилено, подготовлено, практически кора даже была нарезана, но вот это все было оставлено именно до следующего года. В следующий год весной уже основные вещи были все покрыты. Это в процессе, вы видите, покрыто было бормовским маслом двумя видами. Столбы у нас будут покрыты тиковым маслом венги, а сами все доски будут орех темный, чтобы на контрасте было. Все вот эти вот запилы, которые имитируют кору искусственно, фреза V-образная, ЦМТшная, хвостовик на 12, потому что здесь чем мощнее, тем лучше. Потом в итоге фрезе поменяли вообще на интерсколовский, он 2,2 киловатт. Вот эта вот конструкция, уже то, что сейчас вы видите, это уже было заготовлено изначально под следующий год. Предварительно я все это показываю, и, естественно, все это пароизоляцией замотали. И уже со следующего года сам пошел процесс. То есть, кому интересно там более подробно все эти работы, я ссылку скину на первую часть, там немножко побольше было этого процесса. Вот такая штука должна получиться изначально с эскиза, как мы и задумывались с заказчиком. Вот такая вот вещь. Но потом в процессе немножко у нас пошли изменения. Мы решили, что средняя полка не будет врезаться в столбы, так как они сырые, и будет коребить, ее будет гнуть, и ничего хорошего не выйдет. То есть решили все-таки распилить их на отдельные сегменты. Но вот у нас уже наступил следующий год, достали их, обдули. Немножко их покоребило, повело, но за счет того, что вес все-таки большой на них лежал, не сильно это все произошло. Сейчас в настоящий момент они находятся уже в помещении с осени, даже практически все лето простояли, а так уже половина зимы пробыли. Вот там их уже действительно хорошо рвет. Но так как были запилы с задней стороны бревен до сердцевины, чтобы их мелче трескалось, а лицевые части бревен сильно не потрескались. Визуально это не видно даже на фоне того, что под маслом трещин белых не появилось. Вот видите, снизу пропил. Вот этот пропил практически до середины делается, тем самым дерево лучше сохнет и все напряжение уходит в ту сторону. Всегда рвет там, где уже тоньше, соответственно. Ну и дальше уже продолжим саму эстетику. Опять же, имитация коры. Это было сделано крафтовским диском на 3 зуба. Тоже ссылка мне на диски есть. В ролике можете посмотреть в плейлистах по обзорам, по этим вещам, кому интересно более подробно. Тоже есть. Ну и потом уже брошировал щетками Лосбором. Так как это лиственница, я брошировал щетками медными. Про них тоже отзыв, естественно, есть про эти все щетки. Она не синтетическая, она металлическая.
типа латуневый цвет, и каждый волосок в косичку смотан. Вот все это перемещение занимало вот на таком вот каре таскали. Потому что ну реально тяжеленные вещи, тут можно спину что угодно набирать, кто хоть раз сталкивался с лестницей, понимает такое ощущение, что будто с мраморными плитами ворочаешь. Очень тяжелая вещь. Малейшие сегменты, ну, очень тяжело. Ну вот весь процесс уже понятен. Делаем искусственную кору, но после покрытия маслом несколько слоев, потом еще немножко прозрачным добавили. Но действительно, кто не знает, все думали, что это как бы кора. Абсолютно идентично. Вот у нас под рукой. Паук чуть не попал. Его отпустили, пусть дальше по столе он гуляет. Ну вот основные вещи, говорю, периодически приходилось подсушивать, потому что если сразу напилить и пытаться это все делать, это просто бить диски, и он снова ворс подымется. А так более-менее по мере просыхания. То есть, ну, это долгоиграющий. И сейчас даже и то, когда вы в конце увидите готовый камин практически, у нас все равно часть его отложена на полный финиш. Все-таки на весну, когда закончится отопление в доме. Он уже свое основное подсохнет за зиму. И мы все какие вещи его выгнули, будем подгонять еще раз, потому что нижняя лапа немножко прогнулась, их нужно будет подстрогать. Сами порталы местами порвало из лиственницы, все-таки это все. Влажность была в помещении меньше 20, я думаю, что даже еще меньше, потому что уже после того, как помещение начало проветриваться и стояла вода уже, влажность была 24, то есть это очень мало. Для древесины в лучшем случае 50-55 как минимум, тогда будет она более стабильна. Ну и учесть то, что у нас это все сырое, никакие сушки она не проходила, естественно, вот одну зиму вымерзала, и вот лето все это простояло. Ну, для такого дерева тут годами можно его сушить, оно не высохнет. В таких плохах. Люди 50 купили, а оно не сохнет годами и не высыхает в итоге. Ну вот, когда отопление закончится, мы еще вернемся к этому камину. Основные фотографии увидите уже в самом инстаграме, есть более-менее получше качество. Так как когда мы снимали видео концовки уже сборки этого стола, говорю, камина, освещение было ужасно, лампы у нас с собой не было, там была просто лампочка и свет был естественно от окна. То есть все это было в полумраке, за это извиняюсь. Кому поподробнее, зайдете в инстаграм, посмотрите фотографии этого камина, там он в принципе будет достаточно хорошо виден. Ну и финальные вещи, я думаю, что это будет весной, я уже выложу в полной красе уже, потому что там есть некие элементы, договорились, что будем немножко переделывать, делать порт под сам портал этот, где вытяжка изначально полнетом декоративно, она будет немножко другой формы, вернее формы той же, но она будет подлиннее и больше спускаться над очагом. Очаг там электрический. Ну, вот все скругления тоже были сделаны самой большой фрезой на 12 с хвостовиком, ЦМТшная она. Ну вот самые рабочие мои фрезы, я говорю, сейчас я все перешел на 12 по возможности, все большие фрезы. Они намного лучше работают, чем 8. То есть берете хвостовик большой, берите только 12, если позволяет ваш фрезер. Ну и вот финиш уже лицевой части брошировал синтетическими щетками, они уже были у меня где-то сечение зернистостью 46 после металла, потому что металл в цене поднимает ворс, но он при этом глубже берет. Ну вот начиналось с металла, шлифовка, потом опять брошировка, неоднократно. Ну и получается, в принципе, очень хороший эффект. Даже чем оно рвет и стареет, тем оно смотрится круче. Все эти вдоль волокон, когда проходишь щеткой, фактура прям чувствуется на пальцах, ну прям брутальная такая старинная доска. Мне кажется, с годами она только будет смотреться вообще там в замковом стиле. Там и само помещение, в принципе, в таком брутальном, там деревянные наличники, там брусья здоровенные на потолке, то есть камин там пришелся. Там единственное, что мне кажется, сам портал, он большой, но вот камин мелковатый, может быть, как-то это может быть обыграть, потому что камин он как бы мы не включали, как он там горит, не горит, но он потерялся на длине этих самих лавок, это мое мнение. Тогда, может быть, что-то еще декоративное будет сделать, тогда, может быть, он появится. А так в интерьер эта штука вписалась, то есть само по себе здесь акцент больше не на камин, а сам на портал все-таки. Ну, это вот сейчас мы собираем саму вытяжку, так сказать, как она называется. То, что будет стоять разделено в центре камина и имитировать, что это идет вытяжка самого аппарата вверх. Ну, также, естественно, было придумано тоже все это из лиственницы, надо было нам соединить их, чтобы имел эффект, и был эффект цельной доски. То есть, а это мы сделали фрезой, прошлись, продолжили волну, как будто доски кривые по самому порталу, также покрыл бормовским маслом орех,
Все. И в финале мы уже это немножко сделали заклепки. Ну, имитация заклепок, это фанера, и на ней были из лиственницы пятаки. Ну, вот эта фреза сама V-образная, которую вот мы делали кору, саму вырезали на нем. И этой же фрезой вот сделали эти канавки именно принципиально кривые, чтобы как будто оно из досок собиралось. Не было ничего прям сверхровного, более состаренное. Вот. Ну и я понимаю, что это вот и заказчик хорошо это осознает, что вещь все-таки сырое дерево, лиственница, тем более в помещении, что и будет трескаться, но все это в принципе очень хорошо. Как бы все понимают и все это учли. Ну вот эти сами заклепки, которые будут по камину, они из фанеры, заклепки сами из лиственницы. Вот таким небольшим аэрографом немножко нанесли полутень. Ну вот это в самом уже помещении. Здесь света достаточно мало и, соответственно, картинка такая нечеткая. Вот свет только от окна и единственной лампочки. Здесь имитация кирпича, такой объемно все сделано. И вот потихоньку собираем. Видите, там уже сами доски, они копируют форму стены. Там отдельно косины такие небольшие, треугольные косяки вставлены. И они отдельно вкручены с двух сторон. Соответственно, получается, что они, сама доска не прямая, а примыкает к самому радиусу всей этой конструкции. Ну вот как-то вот так. И то немножко даже видно, что сам портал немного порвало. Ну вот такое получилось видео. Надеюсь, оно вам понравилось. Кому понравилось, не забудьте подписаться и поставить лайк. Вы можете даже оставить комментарий, какие-то есть вопросы. Сразу говорю, что вещь до конца еще не закончена, будет в процессе доделываться, с учетом того, что это все будет усыхаться до конца, потому что еще будет дальше покрываться прозрачным маслом, все эти радиусы будут подгоняться, потому что мы понимали, что дерево еще на какие-то винты пойдет, и это нужно будет как-то исправлять, более-менее визуально это все это будет делать. Вот. Если вам не трудно, можете поделиться этим видео в своих соцсетях, еще где-нибудь, тем самым поддержите мой канал. И всем спасибо, кто все-таки досмотрел до конца. Удачи вам и не опускайте руки. Все возможно в этой жизни. Удачи вам.